Сегодня в работе у нас Opel Astra G. Устанавливали сигнализацию. Установили, точнее, сигнализацию Pandora Pandect 18.2.0. Управляется по коншине. Сигнализация можно управлять с телефона, со штатного ключа и с метки, которая идет в комплекте с сигнализацией. Под капотом все максимально штатно, не видно никаких следов врезаний. Несколько блокировок на автомобиле установлено. Машина теперь при закрытии автоматически закрывает стекла при нажатии на установку на охрану. Оба стекла сейчас закроются. Также она умеет открывать багажник. И интересное приложение от Пандоры на телефоне. Обращайтесь, Фаркоп и Тверь.